привет! Меня зовут Валентина Давлетханова, я автор блога о радостях материнства «Только счастье». Сегодня я расскажу и покажу вам, как работает робот-пылесос Clifford KT511-1. Он диаметром 34 сантиметра, высотой 9 сантиметров, и весит он около 2 килограмм. Сейчас включим, малыш. И весит он около 2 килограмм. Ну, наконец-то включаем. Идем сами скорее. Привет! Помаши. Привет, привет! О, нога у тебя, да, вот какие носочки. Иди скорее, включай робота, пусть он уберет. Кто тут манку раскидал? Апа. О, вот Шамиль какой сильный, поднял робота. Опусти его на пол. Тихонечко опусти и включай. Чик. Ну ладно, давай, мама не включит. Вот туда поедет робот, да? Убирать манку. Шумит робот-пылесос не очень сильно, примерно как фен. И когда он работает, мы можем спокойно разговаривать и слышать друг друга. Вот он поворачивает то в одну, то в другую сторону. Смотрите, когда он убирает мусор, более крупные крупинки риса от щеток отскакивают. Какие-то заметаются внутрь, а какие-то отскакивают. И поэтому он такой крупный мусор убирает дольше. А манку убирает сразу, обычно. Раскидывается не так много. Волосы, я думала, что будут в основном наматываться на щетку, но они нормально тоже уходят внутрь контейнера. Работа у нас в коридоре. Это такое у нас идеальное место, где можно оставить спокойно робота работать. Вот, например, когда он убирается в зале и выезжает из него, он может застрять. Вот, посмотрите как. Вот. Все. Без присмотра, то есть, его мы тут оставить не можем. Вот такой высоты. Вот. Ну, зато у меня есть такой хороший помощник, который... О, Апа застрял, да? Ты помог ему? Да, спас Апу. И он поехал дальше убираться. Вот так он обходит углы. Иногда бывает, что он путается, потому что, я так понимаю, у него определенный алгоритм действий, поворотов то в одну сторону, он, по-моему, 4 раза повернется в одну сторону, потом в другую. И если он уже один раз где-то повернулся, и он в углу может чуть-чуть запутаться из-за этого. Что там у нас внутри? Открывай. Так, вот у нас мусорный контейнер. Шамиль, доставай. Вот здесь. Устройство вообще очень простое. Все понятно. Вот он, мусорный контейнер. Не переворачивай. Тут есть 2 фильтра. Предварительной очистки. Сейчас открою. Вот волосы, они внутрь уходят. На щетку почти не наматываются. Сейчас я покажу щетку. Вот щетки, пару волосинок там намоталось, а в основном они уходят внутрь. По-моему, это очень даже здорово. Щетки особо чистить не приходится. Так, и вот у нас 2 фильтра. Вот это предварительные очистки. Пыль вся крупная на нем оседает. И вот, ну, второй фильтр вот он. Так, закрыли, убрали обратно. Высыпается чуть-чуть. Давай, ставь коробочку обратно, малыш. Ой, высыпается. Ну, сейчас Апу попросим убрать. Давай. Чик, вставляй. Подожди. Все, закрывай. Чик, сделай. Смотри, вот тут не закрыл. Сделай чик, закрой. Ну, закрой хорошо вот так. Нажми. Давай, поехали. Этот робот-пылесос устроен очень просто. В комплекте у него шла только зарядка и вот сам робот-пылесос. Ну,
несмотря на это, нашу уборку он превратил в событие. Убираются все игрушки с пола. И Шамилька с удовольствием наблюдает, как папа ездит, убирает мусор, помогает ему, если он застрянет. А у меня есть немножко свободные минутки. Да-да, Никитфорд такой подарок. И Шамиль сейчас расскажет стихотворение про робота, про Апу. Рассказывай. Папа. Ну давай еще раз хорошо расскажи. Ну все, подписывайтесь на канал. Я думаю, что мы еще что-нибудь снимем. Пока! Пока! Пока!